последнее стихотворение. Я не люблю грозу не в мае, в июне тоже не люблю. В начале мая хромаю и сырость в тапках не терплю. Я никогда вам не писала, никогда не напишу. Свободных мужиков немало, я легкой жизни не ищу. Я не стремлюсь весь мир обнять или аршином общим мерить, и не устану я вонять, что никому не надо верить. И пусть любовь еще быть может, я не жалею, не зову. Венок лавровый не положит на непокорную главу. Да, я не Байрон, я никто. Фанат рифмованного слова. Да, я Марина Левашова, что тоже вам не будет пройти.